Ну, проказники. I'm fine, Guy. Thanks for asking. Ребята, Me. давайте жить дружно. Какой хороший день для прогулки. Don't worry about it, Guy. Пойду посмотрю, где там охотники за сокровищами. Okay. I didn't think so. Хорошее приключение пойдет им на пользу. У них будет время обо всем подумать. It's not a problem. А я хоть отдохну немного. It's no problem, Guy. О, есть одна отличная идея. А что, если отправить этих мышат куда-нибудь подальше? No problem. Ребята, давайте жить дружно. I'm not sure I understand.